Ну что, всем доброе утро. Теперь мое утро начинается примерно так. Что в выходные ничего не снимала. Почему? Потому что в субботу я занималась только домом. Я сделала практически все, что не могла сделать, когда работала именно дома. Вчера мы приходили с моей сестрой, делали каркас камина. Вот. Сегодня утром встала, попила кофе, опять же прибралась, поставила стирку. И уже со спокойной душой, что у меня дома чисто, порядок и все в порядке, я пришла в мастерскую. В общем, план работы таков, что сейчас мне нужно, наверное, протереть пол или подмести и протереть, но это не столь важно. И уже заниматься работой. Работы у меня сегодня много. Работать мне нужно в поте лица. Сегодня еще привезут подшить шторы. Вот. И, в принципе, мне нужно съездить с вами в мебель. Там сегодня скидка на мой стеллаж. Зося сказала, хватай. В общем, не знаю, как у меня получится. Не получится. В общем, буду смотреть. Ну, а так, в целом, буду заниматься, как обычно, да, наведением порядка. Что-то вы у меня не встали. Так. В принципе, наведением порядка. Не знаю, как вас поставить, чтобы вам было комфортно видеть все. Ну, в целом, извините, если не видно. Вот. Потому что нужно было встретить.
Пока откладываю все. У меня сегодня по плану нужно сделать этот воздушный шар, у меня заказали, но он текстильный, поэтому пока откладываю, что тут целая мусорка уже, пока откладываю и буду заниматься ватниками, чтобы поставить ватники сушиться, а уже работать непосредственно с этим, как его, шаром. Все, желаю всем хорошего дня, прекрасного настроения, продуктивного дня. У нас вроде бы как дождик собирается. Ну, а я буду работать. Работать нужно. Уже хочется, уже ручки чешутся. Все. Всем хорошего дня. Это, знаете, пока я сейчас сижу, тут работаю, значит, сделала Бабу-Ягу. Сейчас вам покажу. Вот, пока делала тут Бабу-Ягу, анализировала в голове. Вот такая вот бабулечка у меня получилась. Вот, анализировала в голове. Ну, я всегда думаю, у меня голова никогда не бывает без мыслей. Значит, там предпоследнее видео, где я плакала, что Олег уехал, да? Вы видели, сколько там просмотров? И там я еще так очень красиво написала, что последний день дома, я плачу. Ну, что можно подумать, да? Что-то случилось. И наши люди полезли быстрее смотреть, чтобы это все потом вот это вот мусолить. Это ж насколько надо быть гадкими, чтобы, знаете, блядь, чтобы радоваться чужому горю. Я в шоке просто. А снимаешь веселые видео, где ты улыбаешься, никому не интересно. И я так сижу сейчас и думаю, боже, ну фу, просто фу. А потом мы хотим, чтобы к нам относились очень хорошо. Очень странно. Очень все странно. Вот. А у меня Аленка приходила, мы сходили, покушали. Сегодня мой обед стоил 3 рубля. Вот. Я сегодня целый день одну Бабку-Ягу делаю. Что-то мне это не очень нравится. У меня еще работы. Куево-тутуево. Сейчас буду делать. Сейчас надо Матроскиного начинать делать. Мне заказали кота Матроскиного. Сейчас буду делать. Баночку еще почищу. А то у меня бывает краски вот так вот застывают, акриловые. Ее как бы можно размочить, то есть ее замочить можно, акрил хорошо как бы в этом плане скатывается, и его можно легко пленочкой содрать. Но это ж не дома, что ты можешь баночку налить и поставить, она отойдет. Все-таки хочется, знаете, чтобы порядочек был на этаже. Я же тут одна. Я, кстати, когда снимала помещение, я думала, здесь уборщицы нету. Вот. А потом мы как-то с Олегом в тот понедельник пришли, когда заносили сюда стеллаж, все вот это вот. Получается, что уборщица была. Так приятно. Я все равно как бы мою полы около своей этой мастерской, но все равно вот, очень приятно. Все, баночку почистила. И начинаю дальше работать. Работа.
Буду делать Матроскиного. Ну что, пока я тут сижу, работаю, меня выселили из-за стола из-за моего. Привезла я уже второй стеллаж, собрала его. Ну, как привезла? Помогала мне Жануся. Вот, она его на себе тащила. За что ей огромное спасибо, бо я бы со своей спиной, конечно, бы не донесла бы его. Вот, собрала. И он как будто бы здесь всегда и стоял. Теперь мне нравится все. Не может ребенок без меня, понимаете? Очень не может. Пришла, что-то там делает, ковыряет. В общем, что, буду дорабатывать уже. Еще, наверное, часик-полтора посидим, да? И пойдем домой. Да я уже съела только. Уже вставай. Вот ты хитренько увидела, что здесь кресло удобное, да? Забыла совсем, что я снимала для вас влог. Крестюша уже спит. Я тоже уже в кровати вместе с Бетти. Буду с вами прощаться.